Соня, и сейчас я играю Roblox со своей подругой. Привет, я Аня. Суслик. Да, суслик Аня. В общем, Летающий сосликуй. так вот, ребят, сейчас Аня расскажет нам, в чем суть этой игры. Это, кстати, хоррор-игра, так что, если у вас слабенькие нервы, пожалуйста, не смотрите. Давай, рассказывай. Мы как бы приехали на отдых, жить с палатками. Вот вы видите костер, он тут будет ночью гореть. Ну так в общем, да, тут можно сесть. И тут мы будем выживать от монстра, да. Там есть пещера, там есть всякие разные, как данжи. Предлагаю держаться вместе, чтобы монстру было тяжелее нас поймать. Потому что поодиночке... Да, смотри, это тупо. По факту, смотри, каждый раз, когда я снимаю хоррор-сериал, он получается таким тупым, потому что, смотри, все говорят, давайте разойдемся, мы так больше исследуем. Ребята, если вы разойдетесь, вас же быстрее сожрут, блин. Так возьмите хотя бы с собой соседа, и его первым сожрут. Вас потом, у вас будет время убежать. А тебя не сожрут. Ну, спасибо. Тебя. Давай. Пошли вот туда. Давай сядем. Я как-то хочу посидеть. Зачем? Вон в ту пещеру мы потом пойдем исследовать. А давай пока что пойдем в хату. Мне интересно, что там есть будет. А в хате там ничего нету. Говорю. А что там палаток каких-то там, ну типа? Ну, это просто так сделали. Так, интерьерчик. Но я говорю сразу, я не выживала везде. Я только заходила в эту игру один раз, ну и сразу же на первой ночи я проигрывала. Да, я дальше не заходила, поэтому мы... Ну, я думаю, если мы будем играть с тобой вдвоем, у нас получится выиграть. Ночь. Вот ночью я всегда погибала. Давайте рассказывать страшилки. Соня, я не хочу туда садиться. Ой, а чё? Потому что ты ты где? убили как раз. А ты села? Ой. Ну, ты же за Есей ничего не видишь, тут достаточно страшно, ребята. Вот, серьезно. Все, тут появляется, видите, даже зажегся костер. Но я, честно, не хочу... Релла. О, no. Потом тут будет, как я слышала, как мне рассказывали, кислотный дождь. Ой, боже, чё? Да. Соня, беги сюда. Хорошо, я бегу. А почему не можешь просто в дом зайти? Там же безопаснее. Нет, поверь мне, я бежала в дом тогда. И как? Ой, Не смотри. Беги, Соня! Куда? За мной! Блин, не страшно! Соня, главное, беги за мной. Я не знаю, я ничего не вижу. Спасайся. Я не вижу ничего, на бегу куда, там где темнота. Соня. Ань, а что ты видишь, я ничего не вижу. Все, я что-то вижу. Соня, быстрее, беги к колодцу. Какому? Я не знаю где. Я табличку нашла. Вот, да, беги за всеми людьми. Где все? Я кого-то вижу. Да, беги за ним. Возможно, ты выживешь. Я вижу костер рядом. Убегай от него. Поняла? О, нет. Что Соня, такое? ты жива? Да. О, боже мой, я выжила. Мне страшно, Ань. Сколько здесь ночь длится? Тут будет кислотный дождь. Вы, наверное, Аня, сейчас слышите музыку. Я ее убирала, чтобы нас было лучше слышно. Я листик зеленый увидела. Ой. Ой! О, боже мой. Что такое музыка? Делай тише, Ань. Слишком стрёмно. Вот. О, боже мой. просто... это, как вы понимаете, музыка в игре. Да, это мы убегаем сейчас от какого-то монстра. Я какого-то чувака вижу. О, нет. Я застряла. Боже. Где ты? Да я уже застряла. Сейчас. Там какой-то знак был. Беги туда. Все, прямо, да? Да. Туда беги. Мне стрёмно. Соня, я тебя встречу. Не надо. Блин, так страшно. Я пещеру вижу какую-то. Соня, выживи. Да, беги в пещеру. А как? Где? Я просто стенку вижу как бы. Блин, надо тебе в пещеру бежать. Я не знаю, где она. Такая напряженка. Это вот... Тупик. Мама. Нет. Я куда-то бегу, мне страшно. Соня, беги давай, беги. Куда?
Я не знаю, просто беги. Поняла, все, я лагает, я бегу, я лагаю, бегу и боюсь, лагаю, бегу и боюсь, лагаю, бегу и боюсь. Просто беги по кругу. Соня, найди пещеру, пожалуйста. Окей, у меня Тут один... девочка говорит, что ей очень страшно. Мне тоже очень страшно, девочка. Кстати, а вот этот монстр видимый или как вот? Как вот выглядит? Он черный, у него... Он полностью черный. У него страшный рот. Я колодец вижу. Да, беги за колодец туда. Соня, Я я вас вижу вижу. тебя. Вот сюда беги. Беги сюда. Ура, народ! Все, побежали в пещеру. Мне Окей. кажется, тут будет безопасно. Тут очень, как много. Но тут есть люди. Беги в пещеру, пожалуйста. Я в пещере. Все. Блин, мне страшно, ребят. Мне тоже. Понимаешь, я до этого момента не доживала. Меня сразу убивал этот монстр. Я же говорила, что лучше держаться все вместе. Да. Так больше шансов. Хотя бы, если их прибьют, то у тебя ты будешь уже знать, что рада монстр, и все. Да. Блин, еще музыка нагнетает, так это вообще. Хочется этого музыканта придушить. Куда они убежали? Почему? Соня. Зачем они убежали? Давай здесь вместе быть. Давай. А у него, у Я этого монстра глаза подсвечиваются? Ой, нет. А как ты поймешь, что монстр? У него просто красный рот, и он черный полностью. И он стоит на месте возле нашего лагеря. А что ты так думаешь? Потому что он же меня убил в самую первую ночь. Если бы мы не сбежали... О нет, пацан прыгает и бежит сюда. Мне кажется, он бежит за ним. Где? Я никого не вижу. Мне Вот, страшно. видишь, девочке тоже страшно. Мне тоже, блин, а. За что? Нет. Нет, не хочу Мне умирать. страшно. Я не дамся живьем. Аня, если что-то будет просто... Чё ты обзываешься? Сама такая. Кто обзывается, то так и называется. Понятно, девочка. Иди в попу. Оф, да. О май гад, о май гад. Мне реально стрёмно. И мне еще музыка нагнетает, так это Да. вообще... О, все, знаешь, типа в пещере много людей, все, спокойно. Ой, да, согласна. О, я не хочу выходить. Да не выходи, что ты туда суицидиться, что ли? Да как туда выходить? Привет, быстро сожри меня первой! Фух, музыка прошла. Музыка. Или не прошла. Она ее нифига не прошла. Ну чё? Не хочу Аня. умирать. Что? Мне страшно. Мне серьезно. А сколько здесь ночи длится? Она долгая. Примерно. Я не знаю. Я ж не доживала до этого дня. Реально в пещере не так стрёмно. Тут Да. хотя бы людей много. Но Тут- все равно есть подозрение. Типа, вот сейчас тут монстр такой. Бу! Знаешь, да, в пещере не так страшно, много людей, все бегают, народа много. Фонарик светит, ну, спокойно, более-менее. Они все уходят, суицидники. Блин, у меня же, Мне кажется, знаешь, реально, что он в помещении нас не достанет именно здесь. думаешь, смотри, А там вдруг всегда... это его логово? Мы вообще в нем, да? Да. А, я поняла, вот типа идет, типа, привет, народ, давай так, я Туса. начну ваш логово, а вы идете в мое логово. Меняемся логовом. Да, Типа, потом я буду типа, вас есть, дальше міняюся убивать. жінкою, міняюся там, не знаю, квартирою, міняюся життям, а это міняюсь логовом. Блин, с Я не тобой, хочу идти туда. знаешь, Ань, с тобой как-то Ой. даже чуть спокойнее, потому что... Пацан, да, выходи. Давай сожри, пусть его сожрут первым. О, боже мой, Соня. Может реально выйти? Я не знаю, что делать. Я не знаю, да, это сейчас страшно, смотри, вроде бы выйдем, все, нас могут там сожрать, а не выйдем, нас могут, вот он будет стоять прямо возле двери, мы не выйдем, мы будем в тупике. Да, Еще либо музыка же- такая. Либо же это его логово, это его бункер. Знаешь, у меня уже такой истерический смех, знаешь, мне страшно, я пытаюсь как-то себя быстро отвести, я просто уже смеюсь, я не знаю, просто... «А-а-а!» Да что? Мне рассказывали друзья, типа тут еще кислотный дождь О, будет. боже мой, да что? Когда ночь уже перестанет? Блин, так страшно дойти, а тебе? Ну, Соня, не уходи. Я хочу с тобой тут. Тусить. Ай,
Музыка усиливается. Давай Боже зайдем мой, не лучше. страшно, да. Давай лучше зайдем. По-моему, это даже усиливается, когда мы находимся в опасности. Ты так не думаешь? Вот смотри, Нет. когда мы зашли в пещеру, она потише стала. Вот. А я не тише, нифига. Блин. Стрёмно. Да. Ой, я вышла. Мне страшно, Ань. Да. Да, ребята, вот за это вы просто обязаны мне поставить лайк за наши мучения, за наши страхи, пожалуйста. Мы для вас записываем тут... Да, в этом Сейчас- страшном месте. Да, ко мне тут... вообще, у нас сейчас вечер, как бы, потому что я пришла на ночевку. У нас сейчас вечер, ночь точнее. И как вы понимаете, мы записываем нас ночью, когда нам страшно. А понимаете, Ага. вот мы не заснем, поэтому давайте ставьте лайки. Главное, чтобы, ну, хорошо, что мы хотя бы не в 3 часа ночи снимаем. Да, А то, это, блин. это, конечно, лучше. Ой, мама. Ой, боже. Согласна, мы снимаем достаточно поздно по времени, да? Да. Но То есть- почему ночь так долго идет? Не знаю, у нас не так долго. Уже прошло, 11 минут уже прошло нашего видео. Смотри, где-то 10 минут из этого была просто ночь, понимаешь? Ага. То есть давай отключимся, ну, до утра или до какого-то очень интересного момента. Ну, Да, потому что реально. видео затянется, просто будет уже неинтересно смотреть. Мы не выходим, потому что мы еще те трусишки, и мы не будем выходить на улицу. А это без экшота, значит, вам просто будет тупо неинтересно. Ну да. Поэтому Так что- советую, мы отключимся. Если будет что-то очень страшное, мы обязательно включим камеру. Да. Но пока что ничего такого интересного не происходит. Смысл вам смотреть на наши разговоры как-то, неинтересно. Истерический смех Ани. Ребята, мы только что Заметили. вышли и заметили, что людей нету, понимаете? Вообще. Нигде. То есть в пещере остались мы, остальные куда-то побежали. Мне Да, страшно. один мальчик вообще, наверное, сыканул. Он вот тут вот так стоял и просто вышел из игры. Да. Ну, просто. Ему, видно, О. страшно было. Надо зайти посмотреть, сколько людей осталось вот сюда. Давай, смотри. И мы остались двое. Аня, нас убьют! Мы реально сейчас остались вдвоем. Сейчас я вам покажу, ребят. Вы как-то... Это за каких-то... Вот. Наблюдаем. Нас двое. Все. О, ну, у меня паника. У меня тоже. Истерика. Блин, мы только с тобой вдвоем выжили, ребят. Лайк, пожалуйста, лайк. Хотя я подозреваю, что половина людей... Просто сыканула и вышла. Да, вот да. Ну, даже большинство, я не верю, что их могли так быстро убить, серьезно. Людей было много, все были дородными, как бы, ну как Да. могли так быстро убить? Вы сами видели, что тут стояло очень Да, много и людей. их один раз не могли убить. Они ходили всегда группами. То есть, когда мы выходили в пещере, их было очень много, а это означает, что народ, скорее всего, ну как бы, если одного из людей убили, все бы заметили и убежали бы, правильно? Ну да. Да, Ну и вот не реально могли нас их так осталось быстро двое. перебить всех. Поэтому, скорее всего, я уверена, что половина сыканула и просто вышла. О, боже мой. Либо всем надоела эта долгая ночь. И что? Прям вышли к мосту, типа, примите нас, нам ночь достала. Аня, мы что, с тобой только вдвоем выживем? Да. Вот, ну, гэ-гэ-гэ. Пошли к нашему палатке. Я не очень хочу туда идти. А может, они как раз все побежали, думая, что возле палаток безопаснее? Нет, ну ты сама только что видела, что нас реально осталось двое. Да, я даже зрителям показала, что... Могу еще раз показать, что вот, только двое. Я и она, все, и Аня. Я и Аня, все, ребят. Ну, Вы сами это видели, то есть... я боюсь, у меня паника. У меня тоже, знаешь, сейчас истерический смех, может быть. Блин. Так, ребят, я вот честно, эта музыка не из монтажа, если вы ее слышите, она не из монтажа. Очень страшно, я не знаю, слышите ли вы ее, но там очень страшно, серьезно. О, боже мой. Ага. Можете даже сами зайти в этот... И в Роблоксе, да, это вы сами можете зайти. Кстати, ребят, как вам такая идея? Вы... Ну, не Попробуй. хочу умирать. Да, все. Я Я уголочек. без идей пока что, потому что мне пока что страшно. Кстати, скоро еще одно видео выйдет. 3 маркера челлендж с Аней. Да, Да. это этого же дня. Да. Ну как, ночи даже, можно сказать. Ну, Мы уже ночью снимаем, Соня. Да, ну, как бы мы уже видео 3 маркера челлендж отсняли. Да. Вот, и ночи сейчас около
часа ночи. Уже, да. Да, мы не хотим спать попросту. Сонь, Щас. а реально пошли туда, к этому? Ты издеваешься? К Ань, палаткам. ты вообще что ли? Хочешь, чтобы нас прибили тут нафиг? Мне стрёмно, пусть меня прибьет. Ладно, пошли. Мне просто интересно, Ань, что там. только давай вместе идти, если увидим, чтобы убежать. Музыка еще такая. А как О, он нас боже, убивает ненавижу вообще? этот колодец. А? Перед тобой просто появляется лицо. Страшное черное лицо. И все? Да, Сонь, ты первая. Ань, мне Ладно, страшно. я Давай первая. вместе. Я иду первой. Хорошо. А потом что, ты можешь от него убежать? Я не знаю. Не пыталась, да? О, боже мой, видишь? А, я не хочу, я пошла обратно. Я тоже. Я реально не хочу. Я сыкло. Я тоже, ребят. Ребята, Кто я сыкло, признаюсь. плюс коммент. Да. Кто сыклов, плюс коммент. Ребят, это... Я заговариваюсь, я нормально говорить не могу. Мне просто страшно, я заикаюсь. Почему ночь так долго идет? Вот именно, в реальной жизни не так долго. Ну как? Но сейчас уже 16 минут прошло, и около просто и 2 минуты это был день, даже минута. Понимаете, минута был день, остальное всю ночь. О, no. О, no. Что такое? No, я не хочу умирать, Соня. Пошли туда и все, я хочу к своей смерти пойти. Серьезно, меня уже бесит эта ночь, я не хочу. Я... Все, идем дохнуть. Капец. Я не могу, я просто не могу. Соня, где он? Не знаю. Ой, я его вижу. Не хочу. А как он выглядел? Там просто черный дядя стоял. Как Слендермен? Нет, у него он полностью черный. У него красный рот и белые глаза. О боже. Я не хочу. То ли Херобрин. Вы знаешь, какая-то смесь Херобрина вместе с Слендерменом и что-то еще свое доплели. Соня, пошли, давай просто пойдем, закроем глаза Ага. и просто пойдем на него. Зачем? Я буду с открытыми глазами. Хорошо, я буду закрытыми. А, мама, мне страшно. Мне реально страшно. Я и так соклону. Но это ради вас, ребят. Понимаете? Что мы вытворяем? Где он? Я не вижу его. А, мне не очень такая расклад нравится, если честно. О, боже мой. А музыка-то какая? Я зайду в палатку. Соня, иди в палатку. Зачем? Там же небезопасно. Ну, мне кажется, лучше уже тут, чем на улице. Ладно. Тут хотя бы закрыться можно, это я знаю. Да? Я пробовала, да. Давай закрывай ее. Закрой от нее. Она не закрывается. О, смысле? фух, она закрылась. Я думаю, когда закрылась, безопаснее. Да, о боже мой. Что, где? Я боюсь. А может в квартиру там зайти? Я не знаю, но тут есть окно, но оно закрытое. Соня, не И открывай. квартиру. А я не знаю, как открыть. Поэтому... Там просто нажми на него, и все, и оно откроется. Блин, меня все Она- трясется, мне страшно, ребят. Соня, как ты думаешь, музыку сделать тише? Давай под экстрим прям. Ну Не на ладно. полную. Хорошо. Да. Блин, ребят, у меня истерический смех. Сделай тише, я тебя умоляю, сделай тише. У меня же истерический смех, у меня паника, я не знаю просто, что делать. Тут столько мыслей в голове, просто... Почему знаю. мы остались вдвоем? Да, во-первых, почему мы остались вдвоем? Там около 13 людей было. Мы остались вдвоем, то есть... Больше, Соня. Да, да, это Там было 20. 20 людей, потому что были вместо на этот автобус 20 человек. Ровно 20 человек. Блин, 20 людей было, осталось только бы 2. Все остальные погибли. Откуда? Каким образом? Что? Как? Неизвестно. Но я не видела этого монстра, так страшно. Вроде бы... Вроде бы выйдешь, и он тебя прикончит, а в помещении тоже остаться не хочется, потому что вдруг он появится и все. Бу! И ты будешь... Бу! Аня, ну не бывает. Так. Ладно. Критичная ситуация! Мне вообще очень стрёмно, ребят, очень. Ой, боже, Ань, Ну, блин. Ань, как? Что? Ой, да и чё, мне показалось, что ты в воздухе висишь, что только ноги остались. Да.
Блин, я думала, эта музыка уже наконец-то закончится. Когда день наступит? Как он наступает вообще? Я не знаю, я же сказала, я не доживаю до этого момента. А чё вы так дожили? Ань, ты думаешь, что какой-то знак? А? Как Не думаешь? знаю. Ну, мне сказали, что вот мне просто одноклассники посоветовали эту игру. Вот просто посоветовали. И они сказали, что вначале идет день типа 2 минуты, потом ночь максимум 3 минуты. Каких Потом 3 минуты? Смотри, видео... Кислотный дождь, и дальше они сами не доживали. Потом они оказывались в Сейчас пещере. 20. А дальше они не знали реально, что там будет происходить. Сейчас 20 минут, 21 минута видео. Это значит, то есть по факту 19 минут уже идет ночь. Может чуть меньше, может чуть больше. Ну, среднее примерно 19 минут идет ночь. Думаешь, они правду сказали? Я не знаю. Может, давай, если кто-то, я не знаю, если кто-то из ютуберов снимал именно вот эту вот игру, Ага. может просто хотя бы, я не знаю, посмотреть, сколько у них будет идти ночь. Да. Ребят, пожалуйста, посоветуйте. Если вы знаете каких-то ютуберов, которые снимали эту игру, я вас умоляю, посоветуйте нам, как они называются, этот канал, ссылку оставьте, просто на название канала дайте, чтобы вы могли тоже посмотреть. Ребят, хочу сказать, мы не знаем, что будет дальше, мы просто не хотим дальше снимать, это бессмысленно, видео затянулось. Мы снимаем, но ничего не происходит, как бы бот нас не убивает, так что мы просто выходим на улицу, в надежде, что нас тут убьют, и заканчиваем видео, серьезно. Может, я еще чуть побуду? Так, Аня, ищи монстра, я буду за тобой бегать. Ищем монстра. Потому что, просто да, ищем его. это капец, ребят. Ой, травка. Я единственная веселая в этом мире. Кустик. Кустики. Кустики. Я люблю кустики. А я их не люблю жевать. Какая-то лестница. Давай пошли на нее. Блин, ребят, очень страшно. Мы не хотим продолжать, потому что это, мы считаем это бессмысленно. Камушек. С нами ничего не происходит. Как бы по факту, мы просто такой по миру, нас даже монстры не трогает. Я просто пойду в лагерь, сяду на этот костер и буду ждать, пока меня прибьют. Серьезно. Я просто не могу дальше. Это бессмысленно, нас не трогают, нам страшно, вам не интересно, музыка нагнетает, это вообще полный ужас. Поэтому проще всего... Что такое? Музыка? Убил. Тебя? Да. Я единственная осталась. Соня. Я единственная Знаешь, осталась. Если монстр... Ребят, всем пока. Мою подругу убили. Я не вижу смысла дальше выживать. Потому что меня просто сейчас убьют. Я сейчас сяду возле костра. И все. Сейчас сяду возле костра. Будешь ждать свою смерть. Да. А что мне еще остается делать-то? Что мне остается делать? Всех перебили, я одна осталась. Может, мне кажется, я выиграла, типа круто. Но это нифига не круто. Да, музыка кончилась, не поймешь, что происходит. Так еще ты не знаешь, где бот тут находится. Очень страшно, поэтому на такой ноте мы заканчиваем видео. Подпишитесь, поставьте лайк. И самое главное, нажмите на колокольчик, чтобы просто не пропускать выход моих новых видеороликов. Всем пока.